Руль в меня, поворотник в меня, задняя скорость. Зачем ты так близко подъезжаешь? Потому что он мудак. Он типа тебя подгоняет и показывает тебе, какая ты дура тупая, он пиздатый. Вот, смотришь в мое зеркало, тебе нужно объехать. Вот видишь, он что-то еще пиздит. Давай, давай назад, газуй. Газуй, газуй назад, не обращай на него внимания, газуй назад. Ну еще, блядь, ебаный. Вот, ровненько сделай руль. Угу. Видишь, какой долбоёб. И едешь напрямую. Езжай, езжай назад. А теперь ровненько в меня. Ну ты уёбок, конечно, руль в меня, чтобы не наехать на полоски. Я думала, у нее такая морда расплющена. Это парковка в бок, которая сдают экзамены. Она находится здесь. И тут вот эти пидоры ездят. И некоторые нормально реагируют, некоторые вот орут, как этот хуй на Ауди. Но у него такой ебал, я тоже, наверное, орала. Что поделать?